ранку, гарного настрою, позитивного і успішного дня бажаємо вам, дорогі глядачі. Це ранок на Алтаві. Залишайтеся разом з нами. попереду ще багато цікавого і корисного. Так і звісно ж нагадую про те, що настільки цікаві гості цікавою інформацією. Зокрема, раді вітати у нашій студії Михайла Шлафера, директора Полтавського дендропарку. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго утра, Доброго утра. Ну що ж, будемо говорити відповідно про дендропарк. дендропарк. Так, про дендропарк Михайло Львович, ви знаєте, чесно, мабуть-таки зізнатися собі в цьому важко, в дендропарку був давно. І я думаю, що телеглядачі наші дея... Дея... Да, деякі також там також перебували дуже давно, і є якісь такі поверхневі відомості. Да? Всі знають, що він там є, а що саме там відбувається зараз, як він змінюється. Хотелось вот самый процент поговорить. Давайте привабим его. Полтавчик да. до Дендропарка. Да. Кто еще тогда не шоу за последний час? Ну, вообще-то наша основная задача ⁇ это сделать наш Дендропарк любимым местом отдыха Полтавчан. И так скажу, что у нас потихоньку это получается. А для того, чтобы э, Полтавчане понимали, каким богатством мы владеем, я э, буквально полминуты расскажу об истории Дендропарка. Дендропарк был заложен в 1962 году. Тогда было постановление Кабинета министров, чтобы в каждом областном центре был свой дендропарк. И вот усилиями архитектора города Полтавы Льва Семеновича Вайнгарта и дендролога Янины Яковлевны Яценко была придумана концепция нынешнего дендропарка как отображение ландшафтных уголков бывшего Советского Союза. Поэтому говорить о дендропарке сегодня можно как о музее природы, куда можно прийти и увидеть картинки, увидеть ландшафт рукотворный тех зон Советского Союза, в которых мы не бывали. Вот, например, есть Восточная долина, Русский лес, Украинская дубрава, Шведский лес, долина, Северная балка. То есть, понимаете, там зоны видовые, буквально как музейные залы, где можно прийти, и каждый может найти картинку себе по душе. Вот примерно так выглядит сегодня тот дендропарк, который был заложен 50 лет назад. И что хочется сказать. По меркам дендропарков он молодой, занимает площадь 125 гектар, но вот как часто киевляне хвастаются, Голосеевский лес это легкие Киева, мы можем сказать, что дендропарк это легкие Полтавы, и причем это большие, здоровые, <с хорошие, легкие. И я пользуясь случаем хочу сказать слова благодарности Янине Яковлевне Яценко, которая ныне живет и здравствует, которая три года меня по парку водила, показывала, рассказывала и хотя бы заложила тот уровень знаний и пониманий, что на сегодняшний день есть и чем на сегодняшний день является для нас дендропарк. Ну, снова же таки, парк відпочинку. Вы сказали, что действительно зробити дендропарк парком відпочинку, местом відпочинку для полтавцев. Я не знаю, як ты, а я после работы сегодня иду до дендропарка дыхать свежим воздухом. Функционально дендропарк является городским парком. То есть это парк отдыха полтавчан, гостей города но, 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 разве, да, но, да, но да. вот эти рамки, которые в парке заложены, предполагают зона тихого отдыха, вот, я то есть, то есть это семейный отдых, маленькие дети, экскурсии, э, велопрогулки, туристические маршруты. Но дело в том, что Полтава развивается динамично, и мы понимаем, что в Полтаве много молодежи, в Полтаве много детей, и Э, дети и тихий отдых это две такие несопоставимые вещи. Поэтому, конечно, у нас есть зоны, э, где большие поляны, где много воздуха, где поют птицы. Поэтому мы предполагаем, и уже у нас получается там проведение экофестивалей, проведение э, кукольных спектаклей, договоренность провести э, вечер бардовской песни. Э, у нас были студенты, ландшафтники из тех университета на практике. Они сделали предложение по плавучей сцене, чтобы на ставке были театральные спектакли. Ну, например, «Майская ночь». Сейчас очень много свадеб приезжают, фотографируются. Я спрашиваю, ребята, а почему сюда? Наверное, это потому, что нам тут нравится, тут атмосфера, а мы со стороны посмотрели вот так непредвзято. Э, стоит молодая пара, гости, дуб, ну не хватает цепи <с <с. и кота, поют соловьи, поют птицы, светит солнце, ну действительно традиция возникла спонтанно, но выглядит очень здорово, очень красиво. Тем более мы там. Посодействовали, сделали мостик в сиреневой рощи, назвали, уже народ назвал мостик счастья. От него поднимается вверх дубу влюбленных, то есть легендами оно обрастает само. но ну а мы стараемся только поддерживать и по мере возможности развивать вот эти вещи, которые приживаются, и благодаря которым, собственно, привлекательность любого места отдыха и... Возникає. Ну, якщо є місток щастя, то щось із коханням там поряд повинно. <систити> <систити> Добре, обов'язково прийдемо. Я вже побіцяла, я прийду. Чесно. Да, я, ну, я кота знаю. немає, інші мешканці є. Приємні ну, події відбулися ну, днями у дендропарку. Нічого, ти кота принесеш з собою. Да? У мішку так. Що за приємні події? Ти щось знаєш більше, чим я. Михайло да? Львович розкаже да? нам. Нові а, а, мешканці а ну, у дендропарку да, з'явилися. Скажіть, будь ласка, ну поняття. В начале моей деятельности мне предложила возглавить дендропарк Оксана Антоновна Дырка, секретарь нашей Минской Рады. Она говорит, Михайло Львович, я хочу, чтобы дендропарк стал улюбленным местом и чтобы туда-туда пришли люди, пришли полтавцы, гости, дети. Ну и как бы взяли мы себе э, за принцип, создали программу «Дендропарк. Ведрожжемо разом». И эта программа действительно начала риса работать, потому что у нас в дендропарке помогают нам и союз художников, союз рекламистов, общественные организации, аграрный колледж, педуниверситет. То есть, в принципе, очень много людей, полтовчан, приходят на субботник, вкладывают свои силы, свои головы, свое умение и талант для того, чтобы дендропарк работал и привлекал людей. А мы со своей стороны решили, чтобы ну, каждый год постоянно был какой-то результат этой деятельности, чтобы дендропарк чем-то вот каждый год радовал. И была задумка еще Льва Семеновича Вайнгарта, один из ставков дендропарка. А в дендропарке каскад ставков из четырех таких больших серьезных гидросооружений один из ставков, чтобы был лебединым. Ну вот была задумка посадить пару лебедей, потому что, в общем-то, в Полтаве их не было, и их не видели никогда. Ну вот у меня мой друг, очень известный фотограф Аркадий Славутский, он сказал, у нас в Ковалевке есть великолепный питомник, и там есть лебеди. Мы встретились с хозяином питомника, с Виталием Ильченко, съездили туда. Он нам показал, рассказал, приехал к нам, посмотрел на то место, куда мы предполагаем посадить, сказал по всем показателям, им здесь будет очень хорошо. И вчера в 12 часов мы ожидали, что приедут лебеди. И вот интересно, пришли мы на Дамбу Ставка, а там такая огромная стая детей. Дети откуда? А мы э, лагерь отдыха из рассошенец Мы посмотрели парк, сейчас мы уезжаем. Я говорю, подождите, сейчас приедут лебеди, хотите? Да, да. Они сидели, терпеливо ждали. И тут приезжает клетка с белыми лебедями. Мы все идем в парк ставку сажать. Эти дети. Ну, надо было видеть эти глаза. И когда... Виталий говорит, а кто будет запускать лебедей? Там такой хор, я ну, да, окружили эту клетку. В общем, когда мы этих лебедей выпустили, они как два корабля сразу так поплыли, там нашли себе место. Ну, как классика шеи в воду опустили. Один э, крупнее назвали его Петров, второй помельче Наталка. Я вот. так и знала. Ну да. Ну и мы же смотрим, пока идет интервью, пока дети бегают по этой дамбе. Они себе поплыли тихонько, там плавучие иви, спрятались, посидели, а потом начали выплывать, и самец начал махать крыльями. И Виталий смотрит и говорит, все, если самец расправил крылья, значит метит территорию, они уже тут освоили ну а раз освоились причем достаточно быстро но для меня самое интересное было то что вот когда они сели на зеркало воды такое ощущение что лебеди тут были всегда они настолько хорошо вписались так да в ландшафт ну потому что красивый действительно ставок и не хватало вот этого пятна пара лебедей и предполагаем сделать небольшой домик чтоб там стоял ну и собственно говоря то приходили, вот семьи приходили свадьбы, снимали этих лебедей, фотографировались, кормили. ну так как это делается всегда. Конечно, мне первый вопрос задают, а вдруг их кто-то да. стрельнет или украдет или еще чего-то? Ну, понятно, что это самый первый вопрос, который мы сами себе задали. Ну, решили так, во-первых, если не попробовать, то их и не будет никогда. Вот. А во-вторых, ну мы какие-то силы, милиция и так далее, понятно, приложим. Но во всяком случае, у нас мы не верим, что у кого-то поднимется рука, убрать вот такую красоту, лишить э, полтовчан, лишить детей, э, видения вот этих вот радостей, которых у нас немного сегодня. Вот. Ну, а потом, если, не дай Бог, произойдет, я думаю, мы из принципа все равно пополним ну, коллекцию. Ну, давайте не будем да, говорить, не что таки будет. Такого не будет. Наталка и Петро чекает. Да, Наталка да. и Петро Да, на зустречи с полтавцем. Ну, вот, и Полтавцы могут в ближайшие выходные приехать и посмотреть, да, то, что их встретят уже обитатели Ставка. Я чудо, да. Я просто я тепер я зрозумів, куди мені потрібно. Мені потрібно в дендропарк. Все, йдемо Все. після роботи да. до дендропарку. Да, Обов'язково ви нас надихнули. Да, Михайло Львович. Ми дуже дякуємо вам за цікаву розмову. А, і головне, скажімо так, це була певна піар акція, в принципі, то да знову ж таки. Основна місія у нас була знову і знову всіх запросити до дендропарку. І ми з цією місією впоралися з вашою допомогою. Дякуємо вам. Бажаємо вдалого дня, нових звершень і успіхів. Я нагадаю, що це у нас був у студії Михайло Шлафер, так, директор Полтавського Дендропарку.